Пока жена работает на вахте в Сибири, утро в декрете – это марафон. Я варю кофе, собираю завтрак, детей одеваю. У меня просто не хватает времени. Раньше обычный чайник на плите – вечность. А с этим электрическим включил, и пока вода закипает, я успеваю сделать все остальное. Реально спасение для папы.